Мы у Риты Колобовой, у нас происходит чудесный вечер. Такое небольшое семейное аристократическое чаепитие. Очень давно мы уже не видели горящего камина. И вот Рита Колобова сегодня в нашу честь зажгла камин. Ну, у нас сегодня еще праздник, у нас еще и Сергей Жану после операции с нами. Да. И для нас огромная радость, что именно для него и его вот стараниями есть здесь часть дров, которую он наколол еще в прошлом году. Спасибо. И я очень рада, что он с нами сегодня. Но Рита, конечно, всех переговорит, мы даем слово Жану. Скажи, я же только что говорил, какое слово. Нет, мы обязательно. Расскажи, пожалуйста, как ты рад сегодняшнему приезду в Одессу? Я не сегодня, немножко раньше, но дело не в этом. Я, во-первых, рад вот и ребенка видеть, и вас видеть. Вот, и я даже не знаю, я хотел, знаете, что сказать? То, чему я рад, вот в данный момент, тоже и камину, вот, и всем вам. Вот, а соскучился ли ты за соскучился. Написанием картин? Конечно, жажда у меня есть еще слова. Вот, так вот, я что хотел сказать, я больше, наверное, даже хотел пожелать, что в это непростое время, как бы тяжелое, да, вот, в чем мы живем. Вот у нас, слава Богу, есть возможность улыбнуться, погреться, там, чай попить, пообщаться, да, у других людей этого может быть не быть, там, и так далее. Вот. И я хотел бы пожелать, чтобы вот такая обстановка подобная была у всех нас. Каждый имел свой такой тыл. Да, чтобы не было горя, чтобы был мир, вот, чтобы имели возможность и чай попить, и порадоваться, и картины пописать, вот, чтобы была гармония и в отношениях, и в мире, и чтобы нужно ценить друг друга, и нужно как-то пытаться бороться за вот это, за хорошее. Вот, потому что ненависти, зла много, а красоты и гармонии как бы слегка нарушены. Спасибо, любим. Наталья Романовского. Я могу только присоединиться к Сережиным словам, потому что я абсолютно с ним согласна, что нужно гармонизировать пространство своим позитивом. Кто бы что ни говорил, какое время, но каждый, когда вносит позитив, он свою лепту. Добро. Ну, я присоединяюсь как человек, который курирует аристократию. Я говорю, что, дорогие друзья, наш девиз от одного всем. Вот, когда вы будете брать пример с таких, как мы, у вас будет гармония, у вас будет тепло, у вас будет гореть камин, и у вас будет счастье, как и у нас. Потому что счастливые люди, они умеют дарить. Можно я еще тоже себя скажу такое, ну как завершающее слово. Девизом нашего фонда являлась фраза Фирдауси: «Пока живешь, творить добро спеши, лишь путь добра, спасение души». Поэтому каждый из нас в своем сердце сохраняем добро, сохраняем свет, для того, чтобы мы могли подарить этот свет дальше. И если мы будем светлы и лучезарны, то рядом обстановка с нами у людей тоже будет улучшаться. Это очень важно, и мы над этим работаем постоянно и все время. Поэтому мира всем, мира, благополучия нашей Украине, неба светлого, неба голубого над желтыми золотыми полями пшеницы, подсолнуха, чтобы у нас всегда наша страна расцветала, и каждый человек, чтобы в ней был счастлив. Мы этого заслужили. Здорово. Спасибо большое. Спасибо. И спасибо нашему Союзу аристократов, который сейчас делает легкий обзор нашей выставки, которая здесь еще 2 недели будет украшать эти стены. А и которая... эта выставка характеризовала нашу осень, одесскую осень. Да. Под палитрами наших художников. Международный проект, где вы видите буквально над камином сбоку, это работа, которая передана нам из Швейцарии, художницей Юрт Смайл. И такая же работа висит рядом с тигром. Это Юрт Смайл передала 2 полотна швейцарских. Вы здесь можете увидеть огромные полотна и Сергея Жану, конечно же, и Николая Волкуна, и прекрасной романовской цитаты
Цицак. Здесь же вы можете наблюдать великолепнейший гобелен Эсфирь Серпионовой. Для меня огромная честь ее нахождения в наших стенах и также ее работы в нашей галерее Авы. И, конечно же, здесь есть работы классика современности Владимира Крани. И, безусловно, здесь есть работы прекрасной, солнечной Елены Говдзинской, замечательного теплого Сергея Баска. Здесь есть Александр Боднар, здесь есть Виолетта Лашку, здесь есть Елена Пешиковой работы. И, конечно же, Михаила Спорника, чудеснейшего Валерия Прудникова, удивительного, интересного, талантливейшего художника. И, конечно же, самой Риты Колобовой. Здесь около 80 работ, 40 авторов из разных стран. И для меня это огромная радость. Поэтому здесь вы можете наблюдать чудесного Иварса Джайкинса из Риги, чудесную Елену Лебедеву из Кишинева, замечательную Светлану Нарель, которая у нас сейчас проживает в Голландии или в Швеции, не знаю, она путешествует, у нас очень много сейчас художников по миру разбросано, но я надеюсь, что Одесса их всех соберет, как только здесь восстановится тишина и покой. Вот такое краткое чаепитие в подарок, Душевное. душевное, в подарок каждому из вас. Любите друг друга, как мы любим всех вас. И анонс, можно сказать, о завтрашнем дне. Да, еще и завтра. Завтра у нас при поддержке Союза аристократов состоится очередное мероприятие «Прекраснейший вечер романса». И вы здесь услышите чудесные романсы в сопровождении удивительного дуэта, полюбившегося не только Одессе, но и за Одессой. Это дуэт Сергея Никиченко и Виолетты Лашко. Это мероприятие состоится 4 в часа. 16:00. В 16:00 в этом зале мы ждем вас в красивых нарядах. Пожалуйста, отложите свои кроссовки, оденьте платье, оденьте красивые туфли модельные, и мы вас ждем в этом зале в красивых нарядах на красивый праздник красивого романса. Итак, ждем. До завтра. Спасибо.